Я полагаю, что это птицы свистят. Их не видно? Он пролетела. Что за птицы? Напишите мне, кто знает. Я впервые такое слышу. Довольно громкий такой свист. Или как это называют, не пение же. Единственное, кого можно в этом подозревать, вот только вот этого гражданина леса. Но дело в том, что свист или звуки, похожие на свист, раздаются сверху, а не снизу. Значит, это все-таки не он. Странно все это.